После последнего приема, когда мы были здесь, вы сказали, что в голове ничего не будет. Я, конечно, я переживал очень сильно. Потом оказалось, действительно, ничего, голова чистая была. Томография, Томография да, показала, что все хорошо. Я взял себе за задачу все-таки на работу ходить. Я хожу сам, провожу репетиции сам. У меня 40 человек в классе. Я репетиции сам провожу. А Потом в перерыв думаю, попробую сам походить. Филармония такая достаточно большая. Прошелся метров 70 туда, метров 70 назад. Нормально. Понимаете, это, я считаю, что это большой успех. Для меня это конечно. <связано> Спасибо <связано> вам что я такое уже могу делать уже. Это просто здорово. И потом иду без палки совсем.